Паутину вытягивает. Да, смотри, Вот какая. тварь божья. Так, а что, она Это тоненькая, что? да? Ну, как у всех пауков. А сколько там, кстати, паутинок сразу идет, интересно? Слушай, там ниточек очень много. Очень много ниток. Вот, прямо из жопы. Смотри, сколько ниток. 6 ниток, да? Не, гораздо больше. Больше? Вот так штук 10. Шел такой. Да, можно с паутиной играть.